Свои невзгоды это инет. Вместе сможем мы воплотить мечты, мы всегда... Ректор Уфимского государственного нефтяного технического университета Шамазову Айратову Менгазовичу. Двумя днями я присутствовал на 75-летии татарской нефти. И мне было очень приятно, когда почти каждый второй там будь то на правительственных будет, будь то на почетных гостей подходил и напоминал, что он выпускник Уфинского государственного нефтяного технического университета. И, безусловно, еще более логично, когда подошел к ко нему председатель государственного собрания Татарстана, выпускник тоже Уфинского государственного нефтяного технического университета. У вас будет возможность получить профессиональное образование.

для всех вручается поздравляю всех с поступлением в ГНТУ с днем знаний чтобы были главные оценки Весь первая сессия чтобы сдалась на отлично спасибо большое На столе угадать, и вот уже в прошлом зачетные книжки.

thank you. Вместе сможем мы воплотить мечты. Мы всегда круты, Виктор наш факультет инект. сразу. Сразу не делать ошибок. Я не хочу сказать, что вы не должны быть молодыми людьми и располагать своим временем, как вы хотите, общаться с любимыми, с друзьями, слушать музыку, еще что-то делать. То есть проводить время, когда нет накопления знаний. Но все это должно быть подчинено одной цели. В тот период, когда вы в нефтяном наказе бухгалтерского учета, вы должны профессиональные знания получить, вы должны научиться хотя бы на маленьком уровне практически их применять. Вы должны себя построить как будущего просветителя бухгалтерского учета для налогообложения или финансового менеджмента, или рискового менеджмента. Пожалуйста, если вы настроите себя так правильно с первого дня, я надеюсь, мы с вами будем через 4 года коллегами. Мы с вами уже почти со всеми, наверное, летом познакомились. Я вас э, поздравляю с началом учебного года и э, приветствую вас уже в стенах не только нашего университета, но и нашего института экономики. Э, я очень рада, что вы выбрали наш университет, вы выбрали наши профили э, нашего института экономики. И надеюсь, что учеба в университете э, для вас будет очень интересной, что вы будете активно участвовать во всех мероприятиях, которые проводятся и в университете, и в институте экономики. У нас очень интересная не только учебная жизнь, так сказать, у нас очень интересная и научная жизнь, и культурная, и общественная жизнь. Посовещавшись э, с людьми, которые вас принимали, которые работали с вами в приемной комиссии, э, учли ваши пожелания, которые вы высказали на собеседование, которое проходило в июле, и приняли решение назначить старостами следующих людей. И вручим вам сейчас свидетельство. Старостой группы ВФ13 назначается шарафудинова Регина. И мы вам сразу выручаем не только свидетельство, но и первый рабочий документ. Тихо, какой Сразу выручаем старость, это первый рабочий документ, журнал учета посещаемости, в котором каждый день староста будет отмечать, кто пришел, кто не пришел. Tipo, o que me dá Есть еще должность пропорга вы переживаете. Мы оставили вакантные места для мальчиков для должности пропорга.